Что мы тут делаем, мамунь? Уже лучше. Жгем Мы что? даже не знаем, зачем мы здесь. Бревно. Бревно жгем. Блин. Где ты посмотри? Это папин фаер, как он называется? Fireworks. Фейерверк. Fireworks. Фейерверк папин. Бася, иди сюда, Бася. Папин Ему фейерверк. наплевать. Ой. Сейчас Басю зажарим и сидим. Басю зажарить. Басю жарить собрались. Арканя, Трещит. что ты там делаешь, Смотрите, как Арканя? трещит. О, что ты занят, Аркаша? Facebook. О, дело какое. Productivity. Наше Хотя бревно классно, горит. тепло, смотрите, как. Ну тепло, если рядом стоять. Сантиметров Какой? 5. Не дышите. Помните, как это пятый элемент? Не дышите. Ага. Ну, На 5 метров от огня. Одень шапку. о, все, сели. Ну ладно, с Новым Ну, годом. смотри, С как Новым раз годом. пошли уже треугольнички Бася, такие. с Новым годом куда побежал? Бася. Бася не сел. Почему лопочки не сел? Глазки мои. Вот мы опять у костра собрались. Коляныч, Уже дырочка побольше Коляныч, стала. повернись. Эй! Привет, мамулька. Ладно. Тихо, я тебя зафиксирую. Вот она, помашите ручкой, красавица. А? Арканя. О, Арканя. Так. 2021. А теперь папа. И я тоже тут. Трещит Так, вас? где Колян? Басяня, Трещит ты там опять что-то, куда-то? У нас Завтра тут гулять с тобой с утра костерок, тепло. Бася прибегает, сейчас принесет опять свою тряпку. Удрал. Во тьму убежал куда-то, где-то там скачет. Вот он бежит. О, Ну что прибежал. вот первая вещь, что мы делаем в этом году, это вот это. Да, огонь, греемся у А костра. 7-го, короче, просыпаемся утром, кушаем и едем. Вот наша канадская свеча разгорелась. Канадская. Ну, то ее канадской называют, то и индейской. Короче, кусок полена распиленный на кусочки, не до конца, вот он так вот горит. Очень даже хорошо он там внутри горит, видно. Вот. Тепло, жарко. Чайник можно ставить. У нас, правда, чайники все электрические. Давайте электрический чайник принесем, поставим, пусть он тут кипит. Сковороду, Там он кастрюлю. два глаза в темноте прибежали такие. Вау! Кастрюлю. Басянь, что ты там носишься? Довольный такой, глазастик. Не, на улицу. Ну. Наконец-то. Целый день, скажи, дома сидел, ждал, когда вы Новый год отпразднуете. Коля там занят экспериментами. Палочку свою Не снял. надо светить, не надо. А, не надо светить, не надо светить, не надо светить. У него такая коса. Сейчас сгорит у меня тут весь аппарат. Арканя решил... Опа, я что-то Не, наступил. холодно. А, холодно? Ну так сядь на него. Точно сгоришь? О, Арканина попа горит. Только не пухни.